Студия АТВ представляет удивительные истории из жизни. На Занулу Хазрата, не переставая, пишут доносы, и его сажают в тюрьму. Спустя довольно продолжительное время человек, оклеветавший его, тяжело заболевает. Каким только врачам он не обращается, его не могут исцелить. Думая, что это кара за его доносы, он решает попросить прощения у Хазрата. «Я прощаю тебя, — говорит Хазрат, — но у меня есть одно условие». «Только одно условие?» — удивляется доносчик. «Только одно. Возьми дома самую большую подушку и, выйдя на улицу, разбросай ее пух по всей округе». Доносчик за очень короткий промежуток времени выполняет это условие и возвращается к Хазрату. «Быстро ты все сделал? Легко ли было?» «Было совсем даже не тяжело. А теперь собери весь разбросанный пух. Если сможешь собрать все до последней пушинки, я прощу тебя». «Ну как же я соберу весь пух полностью?» — растерявшись, спрашивает доносчик. «Вот и словами. Лишь разбрасываться легко», — отвечает Хазрат. Дорогой друг, знай, что способность выражать свои мысли и намерения посредством слов — одна из высочайших милостей Всеблагого Господа. Для понимания того, каким бесценным даром наделил Всевышний Аллах людей, достаточно поставить себя на его место. Слово — это оружие, подобное заточенному ножу, с помощью которого можно совершать как благодеяние, так и творить зло. В руках врача нож может спасти человека от смерти. Но если этот же нож попадает в руки жестокого убийцы, он может пролить кровь сотни людей. Раны, нанесенные рукой, затягиваются очень быстро, но рана, нанесенная словом, может не затянуться и за целую вечность. По сравнению с другими поколениями, люди нашего времени особенно преуспели в усложнении жизни окружающих. Появились очень странные люди, которые получают удовольствие, принося тяготы другим и видя скорбь друг друга. Одна их часть выступает инициатором бессмысленных войн. Другая наслаждается тем, что, выявляя человеческие недостатки, рассказывает о них направо и налево. Для того, чтобы нанести обиду человеку, сказав ему грубое слово, много сил не требуется. А вот заслужить прощение порой не получается, даже прилагая огромные усилия. Сплетничать и выставлять на показ человеческие недостатки хуже, чем употреблять в пищу свиное мясо и пить спиртное. В священном Коране всемогущий Аллах уподобил сплетни и радость от нахождения чужих недостатков поеданию мертвечины. В один из дней пророк, мир ему, поднявшись на место для проповеди, обратился к собравшимся громким голосом: «О те, кто приносит вред мусульманам, распространяя сплетни о них, те, в чьи души не проник свет веры! Если кто-то из вас выставляет на показ недостатки брата-мусульманина, то Аллах будет искать изъяны и у него, и куда бы тот ни скрылся, Всевышний Аллах отыщет его и опозорит». О, милый друг, выискивание чужих недостатков и обнародование их – один из самых тяжких грехов. Знай же, что для тебя предпочтительнее остаться немым, нежели разносить сплетни. Не разбрасывайся словами направо и налево, как пухом из подушки. Ведь даже если разбрасываться и будет легко, то, вопреки огромному желанию, собрать, может быть, и не удастся.